Всем привет, ребята. Нашел я, в общем, почему перегрел я двигатель 3L свой на Хайсе. Такая штука была в системе охлаждения. Подозреваю, что это была помпа когда-то. Рассыпалась она. И вот эти вот деталюшки. Вот эти деталюшки разлетелись по системе охлаждения. И вот на третьем цилиндре здесь радиатор масляный стоит под фильтр охлаждения масла. И вот эта штука вот залетела в канал охлаждения как раз третьего и четвертого цилиндра, где лопнула перегородка. Вот это вот пакость. Вот из-за этой пакости весь перегрев мотора, походу, был. Ну, беда не приходит одна. Еще стучала у меня аппаратура, оказывается. Стучала аппаратура. И здесь вот такая штука на ней. Съела корпус посадочная. Стучала она, потому что обломаны шпильки были. И аппаратура была на одном болтике всего лишь. На одном болтике. И здесь посадочная все разъела. Здесь разъела. В общем, болталась она как в рукомойнике. В проруби, точнее. Сейчас это все посадочное восстанавливать. Усверливать заломыши. Понесу к специалисту восстанавливать. Ну так, ребята, проверяйте свою аппаратуру тоже. Вот вдруг стучит из-за нее. Ну вот такой видосик. Пока, ребята, буду по ходу ремонта еще снимать видео и выкладывать вам.